Российское движение детей и молодежи – это единое движение, создающееся детьми, молодежью и их наставниками. Движение сплотит все детские и молодежные организации в стране. В Костеревской школе номер 3 состоялось открытие первичного отделения Российского движения детей и молодежи «Движение первых». Поприветствовал и поздравил ребят депутат Совета народных депутатов Петушинского района Андрей Сучков. Вы первые, на вас будут равняться все остальные. Помните, что, вступив в ряды данной организации, вы возлагаете на себя тот и будете нести груз ответственности. На вас будут другие ребята брать с вас пример, на вас будут равняться. Поэтому я хочу пожелать всем терпимости, веры, победы. Я желаю вам в этом движении проявить себя. Оно дает возможность тем, кто хочет себя проявить, дает возможность проявить. Поэтому я желаю вам здоровья, я желаю идти вам только вперед, ну и победы. Участники движения действуют как одна команда, помогая друг другу в учебе, поиске в раскрытии таланта каждого, плечом к плечу преодолевают трудности. Сегодня прошло у нас открытие, мы вступили в РДД, Российское движение первых, и очень рады, что мы являемся частичкой этого движения. В нашей ячейке еще мало ребят, но ребята все с желанием, горят, глазки у них, и все рады туда тоже вступить. В нашем районе это 3-я первичная организация. Дальше ожидаем другие открытия.